К нам обратился клиент на Range Rover Velar 2018 года с пробегом 130 тысяч. Обратился он с проблемой стука в двигателе. Как выяснилось, причиной стука был провернутый шатунный вкладыш. Двигатель мы отремонтировали, мы восстановили блок, загильзовали, установили новую поршневую, другой коленвал, новые вкладыши. Ну, естественно, полный комплект прокладок, новый масляный насос. В общем, восстановили двигатель. Двигатель собран. Сейчас будем устанавливать его в автомобиль.